Вы видите, все трюки, они основаны лишь на долгом изучении повадок этих существ. Они а, да, бывают нападают вот так вот резко. И смотрим внимательно. Закоили дыхание. Браво! У вас, Сейчас мы отправим одну из них домой. Слышите, как она шипит, да? Не все змеи умеют шипеть. Вот. Сейчас мы вам продемонстрируем, что эта змея действительно ядовита. У нее два клыка сверху, два клыка снизу. Яд у них выделяется постоянно. Это беспрерывный процесс, как у нас с вами слюна. То есть понятно, да, что через 7-10 минут да, ядовитые железы снова будут полны. Можете себя убивать. Эта змея уникальна. Она обладает стопроцентным иммунитетом. Она никогда и ничем не болеет. А змеи вообще рептилии насчитывают порядка 100 миллионов лет. Все ученые уже в этом сошлись, что они самые древние существа на планете. Сейчас обязательно прикоситесь к змее и загадайте желание. Да. В существует поверье, что вы таким Даете негативную энергию, пусть мало не покажется. Представьте себе, вот юные бойцы Мауита используют эту змею в тренировках, для того, чтобы тренировать координацию, движение, реакцию и так далее. А, дело в том, что она непредсказуема, она всегда нападает по непредсказуемой траектории. очень активная, а танцы ее делают как домашнее животное, чтобы она его ловила на приусадебных участках грызунов. Да, то есть вот такое вот домашнее животное живет себе где-нибудь в сарае капюшоне, как ее принято называть. Эта змея. Убежать от нее невозможно, она очень быстро передвигается. Если она на кого-то охотится, она плавает, она ползает, она лазает по деревьям. То есть эта змея очень опасна. Единственная мудрая змея, если она решила, что вы не представляете, очень аккуратно обращаются в наши шоумены. в январе у нее начинается брачный период, самцы отправляются на поиски самки. Происходят ритуальные бои, самцы не гибнут, у них давно выработался иммунитет к яду. Но после того, как самец победил остальных самцов, он еще должен убедиться, что исламка не представляет для него опасности. Можете себе представить. Змея занесена в Красную книгу. Это вымирающий вид. Поэтому ее никто никогда не убивает, в медицине используется только ее драгоценный яд. Кроме того, эта змея... Это трюк по своему засветке брала. Сейчас мы ее играем домой. Видите, какая она грациозная? Она всех видит, всех запомнила. И теперь ее нужно просто аккуратненько отправить.